Дешевый проезд. Только до 23 ноября держатели карты Visa Ханты-Мансийского банка, рассчитываясь с картой за железнодорожные билеты, могут получить скидку 50%. Скидка предоставляется в рамках акции «Планируйте заранее», проводимой компанией Visa и российскими железными дорогами. Чтобы получить скидку на билеты в купе, необходимо оформить билеты за 30-45 дней до начала поездки. Предложение действует для билетов в купе на верхние места на поезда, отправляющиеся с 15 сентября по 24 декабря 2014 года. С подробностями условий по акции можно ознакомиться на официальных сайтах участников акции Ханты-Мансийский банк, Международная платежная система Visa и РЖД.